лошака 12 месяцев. Тихо! В одном королевстве жила одна королева. Она не любила учиться и всегда спорила со своим учителем. И вот придумала королева очередной указ. Тот, кто достанет в новом году целую корзину подснежников, тот получит столько золота, сколько поместится в его корзине. Он сам дай с вами пошла. Ничего не хочу слушать, говорит закон природы. Хочу, чтобы сейчас апрель. Хочу, чтобы спустились на снег. Хочу. Ваше Величество, но это невозможно. Законы природы никому не подвластны. Умоляю вас, Ваше Величество, послушайте своего учителя. Хочу. Ваше Величество, но это невозможно. В этом же королевстве жила злая и скупая старуха. Она не любила учиться, с дочкой и падчерицей. Дочку она любила, а падчерица ничем ей не могла угодить. Что не сделает, все не так. Услышала про указ королевы злая старуха и решила воспользоваться этим, чтобы от падчерицы избавиться. Послала ее ночью в лес за подснежниками. Прикрой дверь, хорошенечко, вот. Иди-ка ты в лес за подснежниками. Указ королевы, полную корзину золота дадут награду. Ну как же это подснежники зимой? Ведь они растут только в апреле. И вот сейчас как холодно. То в лесу замерзнет, то и пропасть. Если пропадешь, то плакать тебе никто не скажет. Спать, ведь долго не заключайся. Вот теперь, хорошенечко, доча. Ужинать пора, пирожки не остывают. Падчерица в лесу встретила 12 месяцев, и они ей помогли собрать полную корзину подснежников. За ее доброту 13 месяцев подарили ей волшебное колечко, с помощью которого она всегда могла прийти к ним за помощью. Пришла падчерица и отдала полную корзину подснежников мачехе. А старуха со своей дочкой отнесли полную корзину подснежников королеве, чтобы обменять ее на золото. Но королеве стало очень интересно, как они среди зимы смогли достать полную корзину подснежников. И тут обман злой старухи раскрыли, и они под страхом казни признались, что цветы собрала падчерица, а не они сами. Королева велела привести падчерицу во дворец, и чтобы падчерица сказала, где она собрала эти цветы. Вот ты какая незабравдаловатая, косолапа, а ты, оказывается, красивая. Говори, я приказываю тебе, как тебе удалось среди снегов и зимней стужи найти подснежники, которые растут только весной, а если ты не скажешь, я выброшу твое колечко. Ты катись, колечко, на весеннее крылечко, да по зимнему ковру, новогоднему костру.
Чьи-то не будет. Пасшиеся стала жить, поживать и добра наживать. В саду у нее цвели разные цветы, и всегда урожай